Почему девушки начинают храпеть, как мужчины? Ослабленные мышцы горла вызывают смещение мягких тканей, перекрывая дыхательные пути и создавая вибрацию, которая приводит к храпу. Но есть способ укрепить мышцы и избавиться от храпа без сложных процедур. Вращение языка по часовой стрелке и против 30 раз в день. Зевота. Широко открывай рот, ощущая растяжение в горле 30 раз в день. Фиксация подбородка. Держи его неподвижно, открывай и закрывай рот 100 раз в день. Выполняй эти упражнения регулярно, и твое дыхание станет свободным, а сон спокойным. Присоединяйтесь к бесплатным занятиям по китайской гимнастике. Ссылка в профиле.